Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро. Сегодня мы с вами сделаем расклад на тему, которая, думаю, волнует очень многих. Это его истинное отношение ко мне. Меня могут смотреть как и женщины, так и мужчины. Просто интерпретируйте этот расклад на свою женщину, если меня смотрит мужчина. У меня сегодня колоды Патрика Валенса, все три колоды. Первый, второй, третий вариант. Первый вариант это колода Безумной Луны, второй вариант это Триумф Луны, и третий вариант это колода Черного колдовства Милдред Пейн. Так немножко сделаю, чтобы не отсвечивала. Выбирайте, пожалуйста, свой вариант по рубашке карты, какая вам больше нравится, либо по колоде, которая вам больше нравится. Выбирайте интуитивно, не задумываясь, а мы с вами начинаем. Выбираем пока те колоды, которые нам не нужны. И начнем с колоды Безумной Луны. У нас сегодня с вами будет 6 вопросов. Что человек думает обо мне? Что человек чувствует ко мне? Что на самом деле показывает? Какие цели в отношении меня преследуют? Как себя проявит в обозримом будущем? Будущее берите, пожалуйста, месяц-полтора. И перспективы отношения с человеком. Загадывайте человека, думайте о нем, смотрите на его фотографию, представляйте. Либо женщину, либо мужчину, это не важно. Так, первый вариант. Что человек думает о вас? Что он чувствует к вам? Что показывает в жизни в отношении к вам? Какие цели преследует? Как себя проявит в обозримом будущем? И перспективы отношения с человеком. Что думает о вас? Молодо зелено, да, человек еще немножко не созрел, ходит по тонкому льду, боится рискнуть, боится подойти, возможно, если это начало отношений, боится начать все заново, если что-то было, но рухнуло, боится и еще раз боится, на цыпочках к вам буквально подкрадывается и переживает то, что вы, возможно, не примете его обратно или ее обратно, да, или, возможно, он вас отпугнет каким-то образом, да. Очень зеленый, незрелый, инфантильный человек, который переживает какую-то детскую утрату, у вас видел какого-то человека родного, да, своего, и боится теперь к вам подойти. Левая сторона открыта, эмоционируем, да, преобладают эмоции, какие-то чувства, возможно, какие-то обиды. Такое ощущение, что по тонкому льду на этих вот двух палочках карабкается, идет и никак не может к вам подойти заново, да, снова начать, никак не может заговорить, никак не может написать, никак не может подойти. Если это только что начинающиеся отношения или отношений не было, точно так же, да, можете думать о том, что человек боится раскрыться. Эмоции есть по отношению к вам, но думает о том, что боится подойти, боится как-то отпугнуть, боится нарушить. А вдруг что-то не так скажу, а вдруг что-то не так сделаю. То есть просто какой-то страх. Преобладает страх. Что он чувствует к вам? Страшный суд. Чувствует то, что как будто бы вы человек для него кармический, тот самый человек, который должен был появиться в его судьбе и перевернуть все с ног на голову. Чувствует к вам какое-то тепло, какое-то принятие, и в то же время страшно боится, как я уже говорила, да, карты паж жезлов и страшный суд. Рядом лежащие это карты кармические, карты того, что человек очень боится вас, боится то, что вот это произошло в его судьбе, да, то, что вы вообще произошли в его судьбе. Тоже опять-таки эмоционал. Левая сторона у нас отвечает за эмоционал. Левая сторона Луны открыта. Левая сторона это материнская сторона, сторона, преобладающая, преисполняющаяся раздражением, эмоционалом, какими-то слезами, какими-то обидами. И вот человек думает, что вы ему по судьбе, но так боится, страшно этого почему-то, боится либо заново начать, либо подойти, как я уже говорила. Что он чувствует рядом с вами какую-то дрожь, да, его прям бросает то в жар, то в холод. Когда вы рядом с ним, он не знает, как начать, как заговорить. Возможно, улыбается, как дурачок, да, возможно, ведет себя как-то по-детски. Все от того, что какой-то страх присутствует. Что на самом деле вам показывают в отношении к вам?
двойственно, да, он либо по натуре близнецы, весы, да, какой-то воздушный, либо водяной знак, рак, который пятится назад. Ну, не обязательно это приравнивается к знаку зодиака, что на самом деле показывает то черное, то белое. То так себя ведет с вами, то резко в жар, то резко в холод, да, такое ощущение, как будто его бросает из стороны в сторону. Он никак не может нормально и адекватно реагировать на ваше появление в его жизни и на вас, когда вы рядом с ним. Вот такое ощущение, что борется как будто сам с собой. Хочет одного, показывает другое, а когда хочет другого, показывает третье, да, то есть не проявляет самого себя в отношении вас. То есть такой, какой он с вами не настоящий, либо она не настоящая с вами. А дальше, какие цели преследует в отношении вас? Ну, у него пока нет никаких целей, да, апатия, грусть, тоска, девятка жезлов– это какая-то теплющаяся надежда в его сердечке, да, что вы, возможно, сами подойдете к нему или к ней, да, сами напишите, сами там возьмете за ручку, да, потащите его в мир любви, грез и фантазий, да, но, однако, это не всегда у нас бывает, да, не всегда так случается, что случается то, чего мы хотим, и он пока просто сидит и грустит. Какие цели преследует вокруг, в отношении вас? Девятка жезлов, не переход в десятку. Десятка второй– это всегда новая жизнь, а девятка– это мы сидим, скучаем, непонятно, что делаем, свесив ножки, да? Надел на себя маску, а сам скучает и не понимает, что ему делать. Вот просто сидит в депрессии ребенок инфантильный, да? Сидит, ничего не делает, никак не действует. Действий нет никаких. И какие цели преследуют, в голове вообще вот просто ветер какой-то, да? Как себя проявит в обозримом будущем? Как-то солжет, перехитрит, обхитрит, да, как-то все равно вот он хочет уйти с поля боя поверженным, но не побежденным. Такое ощущение, что говорит, если вот вдруг она мне напишет или он мне напишет, если вдруг что-то не понравится ему или ей, что я скажу, да, то я покажу язык и уйду. Вот и уйду просто, да, и скажу, что мне вообще, ну, как бы этих отношений, этого общения и не надо было. То есть хочет вас как-то обхитрить, либо хочет как-то солгать вам, либо как-то сманипулировать. Ну, то есть поступить как-то опять по-детски, инфантильно, да. Человек думает, если вот напишу ей, или если она мне напишет, допустим, и я что-то сделаю не так, что ей не понравится, и она скажет «уходи», то я скажу, не очень-то и хотелось, собственно говоря. Либо хочет каким-то образом обхитрить, перехитрить и сделать так, что вот, чтобы вы сами написали, да, этому человеку. Вот как-то заявить о себе, возможно, как-то маякнуть в соцсетях, да, как-то, возможно, такой лайк поставить небрежно, как-то, может быть, комментарий написать какой-то. Главное, чтобы вот вы его заметили, вы первые написали этому человеку. А он потом скажет, что не очень-то и хотелось. Собственно говоря, ну ничего хорошего, да? Перспективы отношений с ним, с ней. Ну, дьявол– это всегда отношения, построенные на лжи, на каких-то сексуальных каких-то предпочтениях, да, если друг к другу есть страсть, но все дело же не только в страсти у нас. Да, вы кармический человек, но кармический человек– это тот человек, который приходит, дает какие-то уроки и уходит. Обычно это так бывает, да. И по дьяволу ничего хорошего данные отношения не сулят, сухая выжженная земля, ложь, обман и провокации, манипуляции какие-то непонятные, человек не созрел для отношений, и вообще у него какие-то проблемы с матерью, такое ощущение у нее как будто есть пограничное расстройство личности, либо какое-то вот тревожно-депрессивное расстройство, с которым человек не может совладать, с которым человек не работает, и, соответственно, отношения с таким незрелым человеком построить невозможно. Ну, это как бы вы сами знаете, думаю. Вот такой вот был нелегкий первый вариант. Второй вариант. Триумф Луны. Те же самые вопросы, да? Что думает, что чувствует, перспективы. Что человек думает о вас, что чувствует к вам,
что показывает, какие цели преследует в отношении вас, как себя проявит в обозримом будущем и перспективы отношений с ним или с ней. Итак, что думает о вас человек? Пытается успокоиться и не думать. Такое ощущение, как будто вот все напоминает о вас, все колет и режет ему сердце, слух, голову, мысли, как будто такое ощущение, как будто пытается медитировать, уходить в йогу, куда-то в какие-то астральные проекции, да, только не думать о вас, заниматься своим любимым делом, как-то отвлекаться. Такое ощущение, что человек вот закрылся у себя в коконе и не дышит, и не видит, и никого не слышит, только чтобы о вас не думать. А вокруг одни мечи окровавленные, которые напоминают о вас, которые говорят ему о вас. Здесь не новые отношения, здесь отношения, которые уже были, которые прокручиваются не раз, да, либо какие-то кармические отношения. Что чувствует к вам человек? Чувствует, что вы та еще горячая штучка, что вы та золотая монетка, которую хотелось бы сорвать, любой другой нормальный человек сорвал бы, поднес бы к сердцу и сказал бы: никому не отдам, да? Но он всех своих драконов, которые есть у него в душе, эмоциональных вот этих драконов усыпил. Посмотрите, у него 2 карты похожие, да, это 4 мечей, спокойствие, только спокойствие. И здесь, да, у нас рыцарь Пентаклей говорит о том, что я всех своих драконов усыпил, я оделся в латы и в броню, заковался и стал таким, то есть заковался и стал таким человеком, который действительно ни на что не обращает внимания, для которого эмоции это ничто. Мне скучно, посмотри на меня, мне скучно, я не хочу срывать тебя как конфетку, как золотую монетку, мне скучно, я всех своих драконов усыпил, я стал интровертом, меня ничто не возьмет, ничто мою броню не сломит. То есть, понимаете, он как бы от вас не то чтобы отвернулся, да, а как-то закрылся, оборонился, как будто вы какой-то воин, да, вас только сорвать нужно, да, вот ягодку только ко рту нужно поднести, а он сделал вид, как будто бы вас вообще не замечает, как будто бы вас вообще нет, просто ушел в астрал, ушел в себя. И ушел в себя, приду не скоро, да, как говорится, чувства все свои закрыл на 7 замков. Всех своих драконов страстных по отношению к вам он усыпил, пребывает вот в таком вот неведении, в таком вот спокойствии, в закрытом цветочке, как Будда. Вы вроде бы рядышком с ним, вроде бы вас только сорвать, да, вот эту вот прекрасную красивую монетку, а он вроде как видит вас, но не хочет, не то чтобы не хочет, хочет-то хочет, но не хочет срывать, потому что вот не хочет ранить свое сердце. Вот как-то так. Что показывает на самом деле по отношению к вам? Пошла вон из моей жизни, да? Пошла вон из дома Бога, из дома Господа. Я кто, а ты кто? Вот не хочу быть с тобой больше никогда. Уходи из моего сердца, уходи из моей жизни. Вот что показывает человек, да? Прям всем богам молится, всем чертям молится и прогоняет вас просто из своего сердца, из своего подсознания. Это как бы, может быть, он вам не показывает, но из подсознания он вас просто гонит всеми силами, да, которые у него есть в душе, просто погаными метлами. Какие цели в отношении вас на самом деле преследует? Да, это то, что он пытается изобразить у себя в подсознании. Почему-то он ясно и твердо решил, или она, что вас нужно прогонять из мыслей своих, из сердца своего, да? Какие цели преследуют, да? Ну, чтобы побыстрее вы стали его императрицей. Так интересно вообще, ну просто очень интересно. Если мужчина смотрит меня, чтобы я побыстрее стала его императрицей, то есть я буду вот таким вот надменным человеком, который ее якобы не замечает, она сама ко мне придет, она же такая сильная женщина, да, или такой сильный мужчина, она сама ко мне придет, или он сам ко мне придет, сам меня завоюет, сам меня заберет, а я еще подумаю, идти или не идти за этим человеком, чтобы побыстрее, как можно скорее вы стали его императрицей. Или чтобы она стала вашей императрицей, да, если мужчина смотрит. Чтобы поскорее, побыстрее, хотя вот здесь вот все указывает на то, что он вас забыть хочет, но не может, видимо, да, и очень хочет в тайне, в душе, в глубине души, чтобы вы стали его императрицей. Как себя проявит все-таки в обозримом будущем?
ну, запрется за 7 замков, да, и никак себя проявлять не будет. Чаша его полная, чаша переливается через край, но пока что то молчит, дом закрытый, замок закрытый, в замок никак не проберешься, в тернии его души никак не проберешься к нему, да, или к ней, то есть он будет прям закрыт для вас. Перспектива отношений с этим человеком. Дьявол, ничего хорошего как бы не сулят эти отношения, да, это качели постоянные, человек тоже не разобрался в себе, ну что могут сулить отношения с дьяволом, да, это привет, пока, посмотри на меня, какой я замечательный, какой я хороший, какой я красивый, посмотрела, ну давай тогда до свидания, да, ну, собственно говоря, вот такой второй вариант, тоже сегодня варианты у нас какие-то очень и очень. И третий вариант. Колода черного колдовства Милдред Пейн. Мешать ее довольно трудно, но я попробую. То же самое, что он думает, что чувствует, какие цели преследует. Что человек думает, что чувствует, что на самом деле показывает, какие цели в отношении вас преследует, как себя проявит в обозримом будущем и перспективы отношения с человеком. Что думает человек о вас? Карту нужно вот так вот переворачивать, да? Думает о том, что вы любительница погулять, повеселиться с подружками, похихикать, посплетничать, да, что у вас ничего, кроме как погулять, выпить там, посидеть где-нибудь с подружками, повеселиться, потусить, ничего не интересует. Точно так же, если это девушка, она думает о вас как о мужчине инфантильном, которого интересуют только пьянки, гулянки и танцы. Что думает? Думает о вас как о несерьезном человеке. Вот так вот оставлю. Что чувствует? Что вы плотно подсели у него, да, что вы плотно засели в его мозгу, на его хвосте, в его сердце, в его мыслях. Что он чувствует? Он чувствует к вам страсть, огонь, все его тело бурлит по отношению к вам, да, он очень хочет вас, и тут прям 36-я карта говорит о том, что я просто преследую тебя, да, он говорит, отвали от меня, я преследую тебя, у вас даже несколько, вы постоянно в его фантазиях каких-то, постоянно в каких-то его мыслях, и он от этого вас ненавидит просто, от того, что вы постоянно являетесь ему даже во сне. Он прям горит к вам страстью, как пламенный дракон. Ну, или она, если вы смотрите на девушку. Что показывает на самом деле? То, что он такой мягкий, пушистый, то, что с ним можно подружиться, да, то, что он, в отличие от вас, не гуляет, не развлекается, то, что он может быть лучшим другом, на него можно положиться, ему можно выплакаться как лучшему другу, да, в подушку, в его плечо, и то, что он всегда поддержит и поймет, вот я какой хороший белый пушистый, посмотри на меня, а у меня еще есть и другие подружки, которые меня окружают, которые хотят быть со мной, ты этого, возможно, не знаешь, но так и знай то, что эти девочки, они есть рядом со мной, и они мне тоже нравятся. Рядом с ним или с ней есть какие-то поклонники, да, поклонницы, которые окружают действительно этого человека. Вы, возможно, об этом не знаете, но он говорит о том, что я вот такой замечательный, хороший, добрый, пушистый, а ты вот такая гулёна, ну иди дальше гуляй, хоть ты плотно подсела на мой хвост, в моем сердце, да, ты плотно в моем головном мозге, но у меня есть и другие цыпочки, другие птички, и я буду с ними развлекаться. Какие цели в отношении вас преследуют? Все печально, да, улетела рыба моя, улетела в далекие дали. Печалится, тревожится, на самом деле очень хочет, чтобы вы вернулись, либо чтобы вы вместе были, да, чтобы вы сошлись снова. Это снова вариант для тех, кто уже был вместе, у кого были отношения, возможно, их сейчас нет, да.
скорее всего, вероятно, то, что их сейчас нет. Очень печалится, ему очень грустно и обидно за то, что все так получилось. Никаких целей сейчас не преследует, он думает, что все закончено. Как себя проявит в обозримом будущем? Ну, как прилетит к вам, приедет, да, как черт на рогах, и будет просить вас о ночи любви страстной, причем, возможно, будет в подвыпившем состоянии, да, то есть выпивший будет. Как раз вот в первую фазу вот полной луны ждите, объявится, либо позвонит, либо напишет. Конечно, приедет, потому что думает о вас, скучает очень сильно. Хотя думает, что все закончено. Перспективы отношений с ним туманны пока, да, все спит при полной луне, но перспективы есть. Это растущие растения, да, по 38-й карте, растущие цветы, розочки. Вроде как пока сейчас все спит, вроде как пока все спокойно, ничего не шевелится, умеренность такая, но перспективы есть, росточки дадут свои плоды. Когда он к вам придет, попробуйте с ним поговорить, потому что человек вас действительно искренне не то, что даже желает, а я могу сказать, что любит. По 36-й карте он не просто вас желает, но и любит всем сердцем, всей душой, очень страстно, причем вы вот такая женщина-богиня, да, которую он забыть не может, либо, если мужчина смотрит, девушка вас очень любит. Перспективы отношений есть, они в таком зародышевом состоянии, но при полной луне, когда он приедет к вам, прилетит, придет, напишет, они дадут свои плоды. То есть третий вариант такой очень хороший получился. Несмотря на то, что колода такая мрачная, несмотря на то, что думает он о вас так, как о такой поверхностной особе, но все же. С нами сегодня была колода Милдред Пейн черного колдовства, Триумфа Луны Патрика Валенса, да, это все Патрик Валенса у нас, и Безумная Луны. Поблагодарим сегодня карты, которые дали нам ответы на все вопросы. Я жду вас снова на своем канале. Далее будет расклад, наверное, думаю, что на этой неделе о России, о будущем в России. Смотрите меня, подписывайтесь на мой канал, жмите лайк, ставьте лайк, жмите на колокольчик. И до новых встреч. Я вас очень люблю.